Что там, музыку не играл или что? Все. Вот это да! Да парни мокрые. А дай где мне грабить? Там видит. Вот осталось в перекате поле. Все, блин. Опять пепел. Круть. Обожглась, блин. Жгло. Ой, Тихо, сын. Мальчик, ну, горит. Горит еще. а это что это за конфеты? Ой, не знаю. О, еще вообще. А выложить можно? Ой-ой-ой. Фу, блин. Зачем? Ну, допустим, какое-нибудь видео интересное. Да. Круто. Ты видал, сколько там мусора? Ага. Фу. Здорово, Иван. Вот это здесь пепла. Вообще круто. Все, выключить камеру? Или еще будем что добавлять? О, там еще перекати поле. Нет, там